привет, ребят, с вами я Макола. И сегодня я люблю девиться на ишку. Речка изменилась все-таки, ребят. Сейчас увидите, как урожный милерный не цвет изменилась. А раньше была такая кафайна. А теперь вообще моя будет. Так, зары камни, например, Да, ребят, мы идем. Да пока мы дойдем туда далеко идти, чтобы сталкивать то и те, не, не знаю, богато, не на да. Да. да, все немножко сыгил спать, Подумал, видео надо сегодня снять хоть, у меня видео в очень день трошки не выходит, а но мало уходит у меня что-то стало, что с

не буду нажимать, наверное, на паузу, на паузу. А может и буду нажимать на паузу? Я еще не знаю. Да. Ребята. Ах ты! Вечер дождь был. Я сегодня может буду телефон типа да на рекупку. Знам. Уже скупаемся там. Как нормально. Оператора я не знаю, что найду себе. Не знаю еще. Точно снимать. Не знаю еще. Да. Главчики, ребята. Вы подписываетесь на... На кого вы еще не подписаны, напишите в комментариях, какой вас любимый ютубер. Пишите, пожалуйста, в комментариях. И я буду знать. В одну машину їхали по шеф. Через писцу чере. Пислу череду. Шефер будет кинет. Я зараз. ага, зараз так по шефру проїхалися, с тайк-танком. не стал тут. Во. Так, прям. Никто не видит рыбу. Буя. Я вижу щуку. Щучку, блядь. Чекай, щука. Их кисребье. Сейчас полезу в воду. Да. о там мы уже дали место да. Ах, сегодня жара сильная. Сегодня на не будет. Сегодня на точку точно пойду. Мне жарко, кстати. А еще я чувствую сразу ветер, мне сразу жару. Хоть всю воду без этого ветра. Ну, уже что-то на реки. реке. очень еще далеко. Пишите в кто будет ехать на Ревницу Ближе моста. мосту моста я мосту я всегда могу быть Пишите в комментариях, где едем мы и дай, будем И кто едет Если будет дождь Тогда уже да, да, это будет беседа Так вот, съел мы сюда просто съел и заходим То можно и тут Я и там купаться могу все любят купаться, все люди любят купаться в воде. А не у дома, там в ванне, в На эти краще. Ташки сбивают. Все, мы дошли на реку. Елки. Здорово. Туда тоже мы не думал. Не можешь Да, ребята, сегодня такая же шара. Завтра я не точно не смогу сниматься. А хотел снимать вчера. Через дом можешь еще писать. Завтра еще снять. Мне завтра двух. Добрый день! Марш! Псы тут. Чепсы. Не, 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 не куда-то. Вода поки, теше часто. А там глубина... Что там? Ребята, сегодня я да, здесь да, буду да, да, свиньи да, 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 на да, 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 ребята, пишите в комментариях, кто боится псов. Я тем часом боюсь. Мне уже раз пес за ногу раз на зале такой шрам файный. Не могу зараз показать, потому что тут треба холодка. Шрам так падает. Не знаю. Я на кисленький раз, когда буду снимать, буду покажу этот шрам, я не забуду. Да. Можно будем воду лезть. Бельно з тобату не дай не буває, але сьогодні може Да. купатися. Опа, зменшилась туда. Это тут вроде заменшиться. Була речі капудо. Але зараз буде кого дичь маленько. Ой, это было. Ребята, у тебя была вода. У тебя была вот Там теплешая была, вода, Тут как холоднеешая. Стехи. Надо, потом холодок пойдем. В Идем мы туда. тут стал. Тут маленький, прям маленький стал. Здесь стал. Ну что, ребята, уже не думаю заканчивать. А где показать шрам? Вот. Это шрам от пса. Еще представьте ты. И ко мне так не вкусит. Я не скажу, что было когда он меня укусил. Он не укусил. Не было шрама, да там два 10 с 5 тысяч. 5 тысяч не будет со шлама. А так, через 7 недель уже начинается 7 недель. Хоп, уже шрам начинается. Видите? Я таки уже думаю, не часом. А ведь этого шрама, я вам сейчас расскажу, что видки он у меня. я вам сказал, что у меня шрам, где цехлица была. Ну, это а уже... Всем пока до новой встречи подписывайтесь на канал ставьте лайки пишите комментариях ну и всем ребята пока